Кто является автором этой книги «Нектар преданности»? И какая другая книга, которую мы обсуждаем также, которую написал Рупа Госвами? Нектар наставления. Эти две книги, которые являются нашими изучаемыми книгами на курсе Бхакти Шастры. So yesterday we completed preface. Вчера мы закончили введение. And in preface, the brief history of Шри Рупа Госвами. Короткая история Шрилы Рупа Госвами описана в предисловии. Everybody understand this? Все поняли по поводу the этого. Second important point is Чайтанья Махапрабху's universal principle. И второй важный момент здесь – это универсальный принцип Шри Чайтанья Махапрабху. Anybody who knows the science of Krishna, he may be born in any part of the world, he may be belong to any varna, he is bona fide Vaishnava. Кто бы, где бы ни родился, в какой бы части мира, в какой семье или в каком сословии, он может стать преданным Кришны. On the other side, one may be born as in Brahman family, but he don't know the Krishna consciousness, then he is not bona fide Vaishnava. Но тот, кто родился даже в брахманической семье, но не знает науку о Кришне, он не является преданным Вайшнавом. And the next subject matter was rasa. И следующий предмет обсуждения была раса. Rasa means taste or mellow. And anybody can explain the definition of rasa? И раса значит вкус или аромат. И кто-либо может объяснить, дать определение расе? You understand what is rasa? Все понимают, что такое раса? Нет. Taste which we are experiencing in any relationship or activities and which impels us to continue. Continue. And there is some sweetness. Okay. What type of rasas are there? И также есть сладость там. И что за типа рас мы имеем? Material and emotional. So we should give up material rasa and we should aspire for devotional rasa. То есть мы должны бросить, оставить материальную расу и должны быть вдохновлены духовной расой. What is defect in material rasa? В чем дефекты, в чем недостатки things. Материальной расы? Две вещи есть. Chapala sukha, it is temporary happiness. Number two. Boga tyaga. Right, very good. Одно из них это временность, а другая это бога тяга, которая является. Good. And the bhakti rasa? Бхакти раса? Eternal, вечно. Increases, happiness increases. Увеличивается с каждым разом. At least assures human birth. Как минимум мы получаем человеческое рождение. And и что еще? Vashila Prabhupada discussed about the love. Что Прабхупада говорил о любви? The basic principle of life. Yeah, basic principle. Everybody has propensity to love, but the love from the child grows. Ultimately, when we love Krishna, then we are satisfied. This is one switch that enlightens the whole room. Atmosphere. One button, okay? That's one in the preface. Is it okay? Everybody ready? Satisfied? Каждый понимает, каждый удовлетворен тем, что мы учили. То есть одним выключателем включаем всю атмосферу, любовь к Кришне растет от младенческого возраста и постепенно, когда мы достигаем любви к Кришне, тогда мы только бываем удовлетворены. Okay? Мы начали вчера введение. Which is actually in Bhakti Rasamrita Sindhu chapter number one.
первая часть нектара Бхакти Расамрита Синху — это введение у нас. So in introduction, we have described the different there are three sections in introduction. В введении есть три раздела. The first one is. Первое, как называется? Mangalacharan. So personally, everybody, like you are studying Bhakti Shastri, you must do your own Mangalacharan. Каждый индивидуально может составить вашу собственную Мангалачарану, так вы изучаете Бхакти Шастру. Basically, Mangalacharan means getting blessing from Hari, Guru, Vaishnava. В основном Мангалачарана значит получение благословений от Хари, Гуру и Вайшнава. And then what the subject matter which we are going to study. И теперь это предмет обучения, который мы собираемся обсуждать. And then some benediction. И также благословение. So all they have three. Well, Mangalacharan, number one section is Mangalacharan. What is the number two section in introduction? Второй раздел введения какой у нас был? Brief content. Description of the contents of the book means Bhakti Rasamrita Sindhu. Right? Описание книги, содержание книги Бхакти Расамрита Синдху. And third, which is the most important is? И третье, которое нас наиболее важное, что это есть? The definition of pure devotional service. Определение чистого преданного служения. Okay. Now, if you have your books, then you can mark. You go to the slide number one of the introduction. Yeah. Now, you mark in your book. Paragraph 1-6 is Mangalacharan, okay? Mangalacharan, оно включает параграфы от 1 до 6 в вашей книге. If you put a line, that will be easy for you to understand. Для вас, может быть, будет легче, если вы отметите себе фломастером или чем-нибудь в вашей книге. So 1-6 is Mangalacharan. С 1 по 6 абзац от Mangalacharan. And paragraph 7 is brief description of the book. И седьмой параграф — это краткое описание книги. And the rest is in the definition. И остальное — это определение. The next slide. Three parts of Mangalacharan, okay? Три части Мангалачарана. There are three parts of Mangalacharan. Number one is? Первое — это что? Vastu Nirdesha. Vastu Nirdesha. It means what is the subject in this book? Это то, что является целью этой книги. And number two is? Номер два. Namaskar. Offering obeisances to? Поклонов кому? A spiritual master. And Vaishnavas. И Vaishnavas. And number three is? И третье что есть? Benediction. Благословение. Okay. So we have discussed the first part. Мы обсуждали первую часть. Now the next slide, it gives you more detail of in your book. Это дает более детальный обзор. In our book, the first paragraph is Vastu Nirdesha. Первый параграф это Vastu Nirdesha в наших книгах. And second and third paragraph is второй, третий, Guru Vandana. Guru Vandana. Second and third paragraph is Guru Vandana in the book. You put down like that. And then paragraph four is Vaishnava Vandana. Четвертый абзац из Vaishnava Vandana. And paragraph number 6 is Ashirvad. 5 and 6 is Ashirvad. И пятый, шестой абзац это Ашарвад. Is it okay? Now then we discuss the first part, Vastu Nirdesha. This is the verse which is also in our Chaitanya Charitamrita. This verse is in Chaitanya Charitamrita. Этот стих он в Chaitanya Charitamrita и то, что мы первое обсудили, Vastu Nirdesha. The first verse of Bhakti Rasamrita Sindhu. One line we have to remember, what is that line?
Первую линию мы должны запомнить, в чем, какая там строка первая в этом шлоке. В чем цель этой книги, кто помнит? Акхила, Раса, Амрит, Мурти. Акхила, Раса, Амрит, Мурти. And who is that? Кто это есть? Кришна. He is Amrit Murti. He is Amrit Murti. Он является Амритамурти. Его форма, она вечная. Therefore, he is Akhila Rasa. Therefore, he is the reservoir of all rasas. Потом, поэтому он Akhila Rasa, он источник всех рас. He's Rasa Sekhar. Rasa Sekhar. He's Rasa Raj. Или Rasa Raj. So, to whom he attracts by his rasa? Кому он привлекается этой расой? Three groups of gopis. Кого он привлекает? Три группы гопи. Okay, so we have discussed this. This is Akhila Rasa Amrit Murti described in this next slide. Yesterday we discussed this. Just review. Next. Сейчас мы освежим то, что мы обсуждали вчера. Akhila Rasa, reservoir of all rasas, okay? And what are the rasas? Рас, и какие расы там? There are two varieties of rasa, primary and? Два подразделения рас, первичные. So primary are five and secondary are seven, okay? И вторичные семь. Amrit means, Amrit Murti means eternal form of supreme bliss. Amrita Murti значит вечная форма высшего блаженства. So next we discuss these seven rasas yesterday we discussed. Three categories of the gopis. Три категории гопи следующие. So after this. Okay? Yes. Lesser stature, Tarka and Palika. Низшая группа это Тарака и Палика. The medium stature, Lalita and? Средняя группа это? Shyamala. Lalita Shyamala. And the topmost is Radhika. И высшая это Радхика. So Krishna controls Tarika and Palika, he controls. Krishna контролирует низшую группу Тарака и Палику. Lalita Shyamala, they are equal, like friends. Lalita и Shyamala, они равные, как друзья. But Radharani, Krishna give him, Eva, Krishna give her pleasure. И Кришна должен наслаждать Радхарани, тяжело. So Mangala Charana, the object is Krishna and mellows rasa, which Krishna has with his pure devotee. И цель этой книги это Кришна и преданные, с которыми Кришна обменивается различными расами. So the book is relationship of Krishna with his dear devotee. И книга она описывает взаимоотношения Кришны с его преданными. And the devotees, some are controlled by Krishna, some are equal to Krishna, like friend, and some even control Krishna. И его преданные, они в разных взаимоотношениях. Кто-то контролируем Кришной, кто-то равный, кто-то контролирует самого Кришну. Now, then we have discussed this Mangala term. Мы обсудили это Mangala term. In a second paragraph. The Mangala Charana, Srila Prabhupada is taking opportunity to offer obeisance to Srila Rupa Goswami and his own spiritual master, Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada. И Шрила Рупа Госвами, Шрила Прабхупада, он берет возможность и предлагает свои поклоны Бхактисиддханте Сарасвати и Шрила Рупе Госвами. But Srila Rupa Goswami is offering his obeisance to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Но Шрила Рупа Госвами предлагает свои поклоны Шри Чайтанья Махапрабху. And in the paragraph number 3, he is offering obeisance to Sanatana Goswami. И в третьем параграфе он предлагает свои поклоны Санатане Госвами. Is it okay? Now, Namaskar, we are now going to the fourth paragraph of Namaskar, which is to the Vaishnavas. И четвертый параграф Намаскара – это предложение поклонов Вайшнавам. Can somebody read this? Кто-то может прочитать это? Microphone, read the paragraph number 4, right? Четвертый параграф. Introduction.
Vaishnavas are compared to, can somebody say, paragraph, yes, get microphone? Кто-то нашел? Yes. Почтение исполняется всеми великими первыми начальниками, всеми учителями. И сравнивают с умными и великими отцами старыми, обращающими внимание. Это возможно и реки освобождения. Имперсоналисты, ученые, и интеллигенты, Имперсоналисты, увлеченные идеей слияния со Всевышним, подобны рекам, текущим к океану и впадающим в него. Океан можно сравнить с освобождением, а реки — с различными путями, ведущими к освобождению. Имперсоналисты живут в реках, которые в конце концов сливаются с океаном, но им неведомо, что в океане, как и в реке, живут бесчисленные живые существа. Акулам, обитающим в океане, нет дела до рек, которые впадают в него. Преданные вечно живут в океане преданного служения и не придают значения рекам освобождения. Иначе говоря, те, кто обладает чистой преданностью Господу, всегда погружены в океан трансцендентного любовного служения Ему. И им нет дела до всех прочих путей, которые сравнивают с реками, лишь со временем впадающими в океан. Это мы немножко должны разобрать. The obeisance to the Vaishnavas, they are compared to the Makra. The word is Makra in a Sanskrit. Makra, which is Srila Prabhupada translated like shark. И предложение почтения Вайшнавам, это почему? Потому что преданные сравниваются с Макарой. Макара, Шрила Прабхупада говорит, как акула. First you understand three things. There is ocean. А первое, поймите, три вещи существуют. Там океан есть. And there are rivers. Также реки. And there are makra or the shark in the ocean. И также есть макара или акулы в океане. Now the devotees, acharyas or vaishnavas are compared to the makra or shark. То есть преданные ачарьи и вайшнавы, они сравниваются с акулами либо макары. And ocean is the ocean of devotional bliss. И океан это океан преданного блаженства. Also ocean is compared to liberation. Также океан сравнится с освобождением. Now the rivers are the different paths. Реки являются различными путями. Гьяна, карма, йога, like that. Гьяна, карма, йога и так далее. Now the gyanis, they are like they are in rivers. They want to merge with the ocean. И гьяни они подобны этим рекам, они хотят слиться с океаном. But they don't know that in the ocean there are sharks. They are happy there. Но они не знают, что в океане уже есть акулы, которые счастливы там. So. Now, comparison, you understand? Ocean is a liberation, is a ocean of devotional service. То есть надо понять, что океан это океан освобождения или океан преданного служения. Different paths are the rivers. И другие реки являются различными путями. There is mainly karma, jnana, yoga, all these. В основном это карма, джнана, йога. They want to merge in ocean. Они хотят слиться с океаном. And that is their liberation. Это является освобождением. But devotees, they live deep in the ocean. Но преданные они живут более в глубоких слоях этого океана. As big sharks. Как большие акулы. Now they have no interest in rivers. Но они не имеют никакого интереса жить в реках. You can never see the shark in the river. Мы никогда не видели акул в реках. It means the devotees are not interested in karma. Карма, канда, гьяна, йога, they are not interested. Так как преданные они вообще не заинтересованы в карме, гьяне и йоге. Okay. Number two. Now, you understand the analogy now? This analogy? Все поняли эту аналогию? Now the similarities between the devotees and shark, you know? Now the next slide. Similarities between the devotees and the shark are the makra. И сходство между преданными акулами либо макарой существует.
Number one, they joyfully swim in the ocean. Первое, это то, что они радостно плавают в океане бхакти. Which is considered here as a liberation. Которое считается океаном освобождения. But for the devotees, it is an ocean of devotional service. Но для преданных это океан преданного служения. Okay, number two similarity is ignore rivers for liberation. They don't go to the karma and other paths, okay? И второй аспект является игнорируют реки освобождения эти акулы. So this shark never goes to the rivers. Number three, which is not in our book, lecture of his devotion, but this is in a original text of Kirasamrita Sindhu. There is no fear from net of the time. И третьего аспекта нету в наших книгах, но это есть в изначальном тексте Бхактирасамриты Сингху, который озвучен так. Не бояться времени. То есть рыбачьих сетей — это значит времени, факторы времени. What is the meaning? В чем смысл? Fisherman goes. Рыбак идет. He get fish, he never get the shark. Он всегда ловит рыбу, но никогда не получает акул, никогда не может поймать. So Maya. Maya or the time. Maya является временем. Never capture the devotee. Никогда не может схватить преданного. Shark is not captured in a fisherman's net. Акула никогда не попадает в сети рыбака. So devotees, they are not allured by Maya, are not subject to time. И преданный никогда не соблазняется Maya, никогда не подвергается фактору времени. Is it okay? Все поняли? No. Does this mean that devotee never dies? Значит, что преданные никогда не умирают? Devotee die, but his devotion never die. Преданный может умереть, но преданность никогда не умирает. So time has no influence on devotion. Время не имеет влияния на преданность. Is it okay now? So this Vaishnava Namaskar is a little tricky, so everybody should understand. И это поклонные эти принесения вайшнава намаскаров, они немножко такие хитрые, и каждый должен понять эту аналогию. Is it clear? Ясно всем? What ocean represent, what river represent, what the shark represent? Что okay. собой представляют эти все три? Океан, реки и акулы. Now we are going to the next paragraph, which is benediction. Следующий параграф – это благословение. Now, in benediction, there's no, it's not, no slide, it's not, yeah. In benediction, there are two paragraphs, can you see? В благословении там два параграфа, можете увидеть. So, first he is offering his obeisance to his spiritual master Sanatana Goswami. For protection of Bhaktirasamrita Sindhu from argumentative logician, can somebody read this paragraph, next paragraph? Кто-то может прочитать следующий параграф, где Рупа Госвами предлагает, вернее, ну да, предлагает прощение своему. Protection of Bhaktirasamrita Sindhu. May Sanatana Goswami bless this book to be protected from mental speculator, argumental people. То есть он просит защиту у Санатана Госвами от различных спекулятивных, аргументивных логиков, которые могут, так сказать, повлиять. Then there is an analogy. И там есть аналогия. Volcano, can you see this? С вулканом. What is this? Now we have to understand this thing. Мы должны понять эти вещи. You have a question? Кто-то имеет вопросы? Oh, you want to read? Кто-то хочет почитать? Okay. Шрила Рупа Госвами молится его духовному учителю Шрилу Санатану Госвами защитить Бхактирасамриту Сингху, океан чистого нектара преданного служения, от умствующих спорщиков, которые непрошено вмешиваются в науку служения Господу. Их аргументы и логику он сравнивает с вулканом, разбегающимся посреди океана. Такой вулкан не может никому причинить особого вреда.
Так и люди, настроенные против преданного служения и выдвигающие множество философских тезисов о пути высшего трансцендентного осознания, не способны нарушить покой Великого океана преданного служения. Now, in the one thing is a little tricky we have to understand. Protection, but how? И одна вещь, она такая хитрая немножко, мы должны это понять. И защита, она в чем будет? In the ocean there is fire. В океане есть огонь. Volcano. Вулкан. That is called Varba Agni. Это называется Varba. The original Sanskrit word is Varba Agni. Varba. Varba. Varba Agni. Agni means fire. Это огонь в океане. Now, if there is a fire in the ocean, what the fire will do? The body of the water finish it. Что толку от этого огня в океане, если вместимость, емкость воды, она потушит этот огонь? So, Bhakti Rasamrita Sindhu is ocean. И Бхакти Расамрита Синдху является океаном. The argumental people, they may speculate, they are like a fire in the ocean, which is useless, no effect. Эти все аргументативные логики, они могут спекулировать, но они не имеют никакого влияния, потому что точно так же, как огонь в океане не может причинить никакого пожара. In a Purana there is a story. И в Пуранах есть история. There was a Urva Rishi, some Rishi, by name some Urva. Был Урва Риши такой. And he was attacked by the son of Kartvik Arjun, some powerful kshatriya. И он был атакован какими-то могущественными кшатриями. Then he produced Varba Agni. И он произвел этот Varba Agni. And then this fire could have destroyed everything. И этот огонь мог разрушить все что угодно. Then the descendant of Bhrigu Rishi asked them to put this fire into the mouth of a mare. Horse and mare. Mare. Horse. You know horse? A horse. Horse okay. And mare, the female. Oh, okay. И последователи или тот, кто пришел в поколение, вот Урва Риши, они попросили его вложить этот огонь в лошадь. Well, this is in a commentary by Jiva Goswami. Это есть комментарий к Джива Госвами в изначальном тексте Бхагавад-гиты. Which is translated by Bhanu Swami. If you have that book, you will get this. Которое переведено Бхану Свами, и если у кого-то есть, вы можете прочитать эту историю. So this Varba, it means the mouth of a mare or she has. И Varba это значит рот лошади. Женского пола, лошади. So, well, this is a story, but main thing is. Кобылы, то есть. Бхакти Расамрита is ocean. То есть Бхакти Расамрита Синдху это океан. And so when you say, oh, Radha Krishna, they are love, they may speak, but this is like a fire in the ocean, nothing will happen. То есть все эти спорщики и логики, они могут говорить, но они имеют влияние. То есть подобно тому, как огонь имеет влияние на воду. So he wants the protection of Бхакти Расамрита Синдху. Book. И он хочет защиты Бхакти-расамриты Синдху. And also he wants protection of the readers. И он также хочет защитить и книгу, и читателей. Now the next paragraph says, author of Bhakti-расамрита Синдху means Śrīla Rūpa Gosvāmī. Следующий параграф говорит о авторе Бхакти Расамрита Синдху Рупи Госвами. Very humble is very humble. А то, что он очень смиренен. He's trying to. Can you read the next paragraph? Кто-то может прочитать следующий параграф? So this is personal application for all of us. Это является персональным применением для всех нас.
After doing Bhakti Shastri, you will go back to your own temple. You must have this attitude. Когда вы закончите Бхакти Шастри и отправитесь в свои храмы, то вы должны приобрести такое же настроение. Don't go there and say, now I'm Rupa Goswami. Не отправляйтесь туда и не говорите, что теперь я Рупа Госвами. Мы должны быть более смиренными. If you are successful in preaching, give credit to the parampara, to the spiritual master. Если вы успешны в проповеди, отдайте все заслуги парампаре и духовному учителю. Always work to please Hari, Guru, Vaishnava. Всегда работайте для того, чтобы удовлетворить Хари, Гуру и Вайшнавов. This is most important. Это наиболее важно. No credit for personal. Принимайте заслуги к себе. It's very difficult. Очень трудно. But this is the ornament of a Vaishnava. Но это является украшением Вайшнава. Тринада пи суни чена. This verse is the ornament of the Vaishnava. Эти слова это является украшением Вайшнава. Now the next paragraph is the subject matter in the book. Следующий параграф является предметом этой книги. There's the next slide. This book Bhakti Rasamrita Sindhu has four sections. Эта книга имеет четыре части. The Eastern Wave. Есть восточная часть. Southern Wave. Southern Ocean. Южный залив океана. Western Ocean and the. Западный и. And North Ocean. И северная. So these are four sections, alright? Четыре части этого океана. Now the Eastern Ocean, which is actually the subject matter of Bhakti Shastri, we will discuss only Eastern Ocean. И западная часть океана, вернее восточная часть океана, она является нашим предметом обсуждения. So what is in the Eastern Ocean? Что является восточной частью? In the Eastern Ocean there are varieties of devotional service. Существуют различные части преданного служения или уровни. На санскрите называется Бхагават Бхакти Бхеда. Бхеда means varieties. Это значит разнообразие. So this is the subject matter which we will discuss. Это предмет, который мы будем обсуждать. And the next ocean has a subject matter symptoms of transcendental rasas. И следующая часть океана – это симптомы трансцендентной расы. So, what are the symptoms of rasa? Каковы же симптомы расы? And the next section, western, which is five primary rasas. И западная часть океана описывает пять основных рас. Там and ошибка, the, кстати. And the last section is the seven secondary rasas. И северная часть. Или даже южная часть вообще-то. So то есть тут ошибки. What is in the book? Is it okay? Это вторичные расы. Now the portion which we discuss, it has four waves, no? Ocean has waves. Океан имеет волны, и восточная часть она имеет четыре волны. So we will discuss four waves. Мы будем обсуждать эти четыре волны. On eastern side of the ocean. На восточной части океана. The first wave is called. Первая волна называется Самания Бхакти. Называется Самания Бхакти. Overview of devotional service. Или описание преданного служения. And in Bhakti Rasamrita Sindhu it is introduction and chapter 1. И Бхакти Расамрита Сингху является введением и первой частью. So introduction and chapter 1 together is the wave 1. Первая волна – это введение и первая глава. So in our book, в нашей книге, Nectar of Devotion, Introduction plus Chapter 1 is Wave 1. То есть это в нашей книге также, введение и первая часть. Okay. So Wave 2 вторая волна is Sadhana Bhakti. Называется Sadhana Bhakti. Devotional service in practice. Преданное служение на практике. And this is lengthy from Chapter 2 chapter 16 of Nectar of Devotion. Это очень продолжительная часть, она разворачивается от 2 до 16 главы включительно. So in our book, chapter 2 to 16.
То есть это наша книга, 2-16 глава. This is Sadhana Bhakti. Называется Sadhana Bhakti. And then the two chapters, that is the second wave. Это вторая волна была. And third wave is Bhava Bhakti. И третья волна называется Bhava Bhakti. And this Bhava Bhakti two chapters. И там всего лишь две главы. 17 and 18. And the last chapter is fourth wave. Последняя глава это четвертая волна. And 19th chapter is Prema. И она называется Prema. Prema Bhakti. 19 глава Prema Bhakti. Is it okay? Все поняли, да? Вот преданная ошибка здесь. Это то, что в этой книге. А здесь ошибка есть, видели, да? Все поняли, нет? В чем ошибка? То есть западный океан это будет основные признаки? Нет. Это 5 основных рас, и вторичный будет южный, а восточный будет 4 волны, которые описание различные виды преданного служения. Бхагават Бхакти Беда. Переставьте там вам сюда. Is that right? We have some mistake here. Oh, mistake then. Восточный. Вместо западного будет восточный на вашем слайде. Смотрите. Which one? The mistake, they replaced Eastern path with Western. Western is the last, the secondary side is Western. Западная это будет... No, that is Northern, Northern. No. Secondary rasa is Southern. Say Western is the... Western part is primary rasa. Okay. Западная часть океана будет 5 основных рас. Записывайте. Вместо восточного у вас поменяйте западное с восточным. Это называется Бхагават Бхакти Беда. Right? Yes. Variety of devotion service is Eastern. Yes. Okay? And now the southern next is Southern. Next is Southern. Yes. And Southern is the secondary. General symptoms of transcendental rasa. General symptoms of transcendental rasa. И основные признаки трансцендентной расы это будет Южный океан. Бхав, анубхав, санчари, бхав, these are the different words there. То есть то, что составляет расу. Бхава, анубхава, санчари, бхава и так далее. All these bhava, they make rasa. То есть у вас все правильно, только восточный с западным поменять. Понял, да? Okay, next is the western ocean, there are 5 primary rasa. И западная часть океана это 5 основных рас. And the last is northern. И последняя это and there are secondary rasa. Вторичные расы. Северная часть. Is it okay? Да. Anybody has any question till now? Кто-то имеет какие-то вопросы? We have finished Mangalacharan and we have finished the subject matter in the book. Мы закончили Мангалачараном, мы закончили первую введение. Yes. Сейчас мы будем изучать самую главную часть. Northern part of the ocean is a secondary rasa. Yes. Yes. 7 secondary. У вас только здесь одна ошибка. Переставьте восточное и западное. Вот и все. In our book, you can see, say, part 1, part 2, part 3, part 4. Book has all these things. Все это есть в книгах, особенно в изначальном тексте Бхактирасамрита Синдху есть. Okay, get ready now to the one verse that we have to memorize. Итак, все, я думаю, готовы для того, чтобы вы перешли к стиху, который мы должны запомнить. So now we are going to the third part of this introduction. That is the definition of Uttama Bhakti. Итак, мы переходим к определению Uttama Bhakti. Pure devotional service. Чистое преданное. In nectar of devotion, the subject matter is pure devotional service. И в нектаре преданности предмет обсуждения является чистое преданное служение. Today and tomorrow we will discuss only this subject.
И сегодня и завтра мы будем обсуждать только этот предмет. Because this verse is called Paribhasya Sutra. Так как этот стих он называется Paribhasya Sutra. So you write down Paribhasya Sutra. Запишите себе. Paribhasya Sutra means the whole book is based on this verse. То есть вся целая книга, она базируется на этом стихе. Now I you repeat after me this verse, and we are everybody has to memorize this verse, all right? Итак, мы сейчас будем повторять за Прабу, и каждый должен запомнить этот стих. I will speak 2-3 times, then 10 more students will speak. Я буду 3 раза повторять. And then you write on some small card and keep in your pocket, and whole day you read. И потом запишите на кусочек карточки и потом целый день читайте это все. You have to memorize this, okay? Должны запомнить это. Анья билашита суньям. Анья билашита суньям. Гьяна карма дьяна вритам. Гьяна карма дьяна вритам. Анукулена Кришнано. Анукулена Кришнано. Силанам бхактир уттама. Силанам бхактир уттама. Анабилашита суньям. Анабилашита суньям. Гьяна карма дьяна вритам. Гьяна карма дьяна вритам. Анукулена Кришнано. Анукулена Кришнано. Силанам бхактир уттама. Силанам бхактир уттама. Now you repeat something. Теперь вы должны повторить. Анья карма дьяна вритам. Анукулена Кришнано. Шиванам бхакти рутам. Кто еще хочет? Анья билашита суньям. Яна карма дьяна вритам. Анукулена Кришнано. Шиванам бхакти уттама. One more. Кто-то еще один? Анабилашита суньям. Яна карма дьяна вритам. Анукулена Кришнано. Шиванам бхакти уттама. This verse where you will find? Этот стих. Четана Чаритамрита Мадья Лила 19th chapter. Вы там его можете найти в читании Чаритамриты Мадхи Лила 19 глава. And chapter 19 verse number 167. Текст номер 167. System, okay? Adin system. 167, eh? Yeah. 167. Мадхья Лила, 19 глава. Okay, Мадхья Лила, 19 chapter. Okay, this has four, I think 3-4 page purport. And Chaitanya, this means you all read in Chaitanya Charitamrita this verse and purport. It's your tomorrow's homework, okay? Ваше домашнее задание на завтра прочитать этот стих и комментарии в читании Чаритамрита. Now this translation is taken from Chaitanya Charitamrita. Этот перевод он взят из читания Чаритамрита. So translation is in it is not written here. Перевод есть у нас, и он не на доске его нету.
Okay, this now the next paragraph is the in our book authorized description. Can you see this? Next paragraph. Следующий параграф нашей книги это описание. Anybody has this Chaitanya Charitamrita verse? In your book? Okay, now you read the translation and... Читаем перевод этого стиха, который есть в Чайтанья Чаритамрите. Я сейчас прочитаю. Для развития преданного служения высшего уровня нужно избавиться от всех материальных желаний, отказаться от изучения философии монизма и от кармической деятельности. Преданный должен непрестанно служить Кришне с любовью, как того хочет сам Кришна. Okay, this is the translation of this verse in Chaitanya Charitamrita. Это то, что есть в Чайтанья Чаритамрите, переводит этого стиха. You read, this is your assignment to read from Chaitanya Charitamrita this verse, okay? Это задание. And Prabhupada's purport. Весь комментарий и стих, перевод вы должны прочитать. Это ваше задание. It's okay? Нормально? Now, this verse has two parts. This verse has two parts. Next slide. Этот стих имеет две части. One is called primary characteristic or swarupa lakshan. Один называется первичные характеристики либо swarupa lakshan. And second is called secondary characteristic or tattvista lakshan. И второй называется вторичные характеристики либо tattvista lakshan. Now in the verse, the primary swarup lakshan is anukulyena krishna anusilana. И первичные характеристики являются anukulyena krishna anusilana. That is swarup. Это и сварупа. Means primary. Это значит основные. And secondary are two. И вторичные тоже две. Anya abhilashita sunyam and Гьяна кармади анавритам. То есть две там всего, да, хотя. Is it okay? Все поняли, нормально? Primary and secondary. This will come throughout now. You just make. What is primary, what is secondary, you understand? То есть поймите, где первичный, где вторичный. Like our, what is our swarup as a jiva? А в чем состоит сварупа дживы? Jivena swarupa krishnara nitya das. This is our swarup. Это является нашей сварупой. And how can we engage by devotional service? И как мы можем занять себя через преданное служение? So the secondary characteristic we develop of the devotional service to become servant of Krishna. И первичные характеристики это мы то, что мы должны развивать это настроение преданного Кришны. Now primary characteristic or swarup lakshana has three words. И первичные характеристики имеют три слова. Anukulyena, Krishna and Anusilanam. Anukulyena, Krishna, Anusilanam. У вас там нету, видите, там надо написать Anukulyena. Now we have to understand all these three words. Вы должны понять эти три слова, что они значат. Anukulyena means favorably. Anukulyena значит благоприятное. Means to please Krishna. Значит удовлетворить Кришну. But the intention should also be to please Krishna. И намерение должно быть удовлетворить его. Number one, to please Krishna. Number two, the intention to please Krishna. Первое это удовлетворить Кришну, а второе является намерение удовлетворить Кришну. So I'm giving the example. Я даю вам пример. When Hiranyakashipu was fighting with Narasimha Dev was very pleased because he liked fighting. И когда Нарасимха сражался с Хираньякашипу, то он был удовлетворен тем, что Хираньякашипу сражался с ним, так как он любит сражаться. It's a pleasing to Narasimha Dev. То есть это вещь, которая нравится ему, правильно? But Hiranyakashipu was not. He don't have intention to please. He was in a
hatred mood, he was an enemy mood. Но Хираньякашипу не имел намерения удовлетворить, он наоборот был в враждебном настроении. When Krishna was fighting with Kansa, Krishna was pleased. И когда Кришна сражался с Кансой, он также был удовлетворен. But Kansa has no intention to please Krishna. Но Канса не имел намерения удовлетворить Кришну. So this is not Uttama Bhakti. Это не является Uttama Bhakti. So demons, they may please Krishna, but they it is not Uttama Bhakti. Демоны могут каким-то образом удовлетворить Кришну, но они не являются Uttama Bhakti. So intention, pleasing and with intention and attitude, okay? И, other example, opposite example. И удовлетворить Кришну с намерением удовлетворить его. То есть это opposite example is Yashoda Mata. И противоположный пример это Yashoda Maya. And Damodar Lila. Damodar Lila. She left Krishna down. It was Krishna was not pleased. Например, она бросила Кришну на пол, и Кришна явно не был удовлетворен этим. But her intention was to serve Krishna's milk. Но намерение ее было служить, то есть приготовить молоко для Кришны. Her intention was loving to Krishna. То есть намерение было полюбить Кришну. Anything related to Krishna. И все, что относится к Кришне. So she is Uttama Bhakti. И это является Uttama Bhakti. Though not pleasing to Krishna, but it's still Uttama Bhakti. То есть оно не удовлетворяло Кришну, но это все равно являлось Uttama Bhakti. Is it okay? То есть это понятно, что... То есть вы понимаете обои крайности Анукульены? Сейчас я переведу. Can you clarify, Prabhu? If Krishna pleased, but there is no intention to please, it's not a Uttama Bhakti. But if Krishna does please, but still there is intention to please him, it is considered to be Uttama. Yes, this is the example of Yashoda Mata. То есть это является примером мамы Яшоды. Is it only case of Raganuga, pure devotees, or in our daily life we can also please Krishna through this kind of intention? All our activities should be to please Hari, Guru, Vaishnava. И наше намерение должно быть удовлетворить Хари, Гуру и Вайшнава. Since we cannot see directly Krishna, so by pleasing spiritual master and Vaishnava, We please Krishna. И мы не можем видеть непосредственно Кришну, поэтому мы должны удовлетворить вайшнавов и гуру, чтобы удовлетворить Кришну. The example is given. И пример дан. Well, the baby is in the womb of the mother. Например, младенец в утробе матери. We cannot see the baby. Мы не можем видеть ребенка. But we want to nourish baby, we have to feed the mother. Но мы хотим питать ребенка, мы должны подносить что-то матери. Because we see the mother. Так, мы видим мать. So we see the guru, we see the Vaishnava, and in their heart there is a Krishna. We please the Hari Guru, then the Krishna is automatically pleased. И мы не видим Кришну, но в ихнем сердце находится Кришна, поэтому мы должны удовлетворить Вайшнава и Гуру, и Кришна будет автоматически удовлетворен. So the principle is, whatever we do, we should say we are doing this action to please Hari, Guru, Vaishnava. И что бы мы ни делали, мы все делаем для того, чтобы удовлетворить Хари, Гуру, Вайшнава. That is pure devotional service. Это является чистым преданием. Even it may be fighting. И даже это может быть сражение. Arjuna is fighting. Например, Арджуна сражался. But to please Krishna. Но удовлетворить Кришну. Hanuman is putting Lanka on fire, but it is for the pleasure of Ramachandra. Но Хануман, например, поджег Ланку, но это было для удовольствия Рамачандры. So the intention is to please Krishna. Намерение удовлетворить Кришну. Hari Guru Vaishnava pleasure. This is bhakti. И это является бхакти, относящейся к Хари Гуру Вайшнава. And little less, little lower than that is whatever you do offer to the Krishna. И немножко ниже рангом будет все, что мы делаем, мы предлагаем Кришне. That is called Krishna Arpanamastu.
Это называется Кришна Арпанам Асту. So this is little less than bhakti. Это меньше, чем бхакти. So here's some question. What is your как вас зовут? Женя. Вопрос у вас, да? Да, вот скажите, пример, допустим, когда там на 46-й была битва, и вот Юдхиштхир, он должен был солгать, потому что Шватхама убит, но он как бы, ну, сказал, что слон Шватхама убит, да, и Кришна затрубил, ну, Брахмину, и у Юдхиштхира у него не было вот этого намерения, для того, чтобы, что как много, как бы там другой мотив был, кто-то заявляется, чисто сделать. Story from Mahabharata when Maharishi Yudhishthira supposed to announce that Ashwatthama is dead. Ashwatthama hatva narova kunjava, yes. But he did it, but in relation to elephant or something, and Krishna blew the concho, and it was not his intention to please. So what was that? It was a bhakti or it was a bhakti? Pandava is the eternal devotee of Krishna. No, Pandava является вечной преданной Кришне. They are the devotees of Krishna. Они являются преданными. So Yudhishthira Maharaj, just to please Krishna, he said like that. И Yudhishthira Maharaj, чтобы удовлетворить Кришну, сказал так. Well, they are devotees of Krishna. Whatever the way they act, they are devotees of Krishna. То есть окончательно, ну, на абсолютном уровне они являются преданными Кришны. То есть то, что они делают, это... То есть это мы должны видеть так. Is it okay? Sinski Anukulena, we will discuss again. Now we are coming to these three words, we are going to this word. Anushilanam is most important. То есть мы с Анукулена как бы разобрались по чуть-чуть, но дальше будем еще говорить. Сейчас идем к Анушилам. Anushilam means activity. Анушилам значит деятельность. What the word is cultivation. Культивирование преданности. Cultivation means when you make the field, then put the seed, then give the water. Is a cultivation is a process. То есть процесс культивации это значит посадить зерно, поливать его, давать удобрения, то есть культивировать. So anushilana means cultivation. Anushilana значит культивация, культивирование. So there's two words, anu and shilanam. Два слова, anu и shilanam. So anu has three meanings. Anu имеет три значения. Continuously. Продолжительно. Regularly. Регулярно. Following others. Следовать другим. So following after, anu means to follow after. Anu значит следовать за. Like Rupa Anuga. Как Рупа Нуги. Okay. So anushilanam means to practice, to serve. These are the four meanings of shilanam. Ишиланам значит четыре значения: практиковать, служить, поклоняться, медитировать. So these activities can be done by three things: body, mind, and words. Эти активности могут быть сделаны тремя вещами: телом, умом, речью. In our book, this is body, mind, and word. Okay. В нашей книге это ум, тело, речь. And below that there are two other words, negative and positive. Также существует негативная и позитивная деятельность. The negative is called nivritti and positive is called pravritti. Негативное nivritti и позитивное pravritti. And these are the two words in our nectar of devotion. Это два слова в нашем нектаре преданности. Can you? This is in my book is page number 11. I don't know. Can you see introduction? Кто-то может увидеть в введении, какая страница, где second это. Second paragraph in your book. Вторая. You can find second paragraph. Take the microphone. Кто-то может найти второй параграф. Devotional service is a start of cultivation. Can you see the word cultivation? Преданное служение это является культивированием. Кто-то может увидеть это слово культивирование. Can you see this? Нашли? In the book you find this? No. This is the next para after the definition. После определения сразу. Преданного служения. You found this? You got it? Okay, read this. Кто-то нашел, да? Тело также можно использовать в разных видах служения, но вся эта деятельность должна быть связана с Кришной. Эта связь возникает, когда мы принимаем истинного духовного учителя, являющегося непосредственным представителем Кришны в цепи ученической преемственности. Поэтому физической деятельностью сознания Кришны должен руководить духовный учитель, а все его указания должны исполняться с верой.
Связь с духовным учителем называется посвящением. С момента посвящения данного духовным учителем между человеком, культивирующим сознание Кришны, и Кришной устанавливается связь. Без посвящения истинным духовным учителем настоящая связь с сознанием Кришны не может возникнуть. Было прочитано «Правлите и не врите». Нет, «Правлите и вот». Преданно не то читает. This emotional service is the start of cultivation. It's not simply in action. Это не просто действие, это культивация, культивирование. Слово практика, вот это подразумевает действие. Одно из сознанием и деятельностью. Юлия, you found it? Как? Там есть не врите, проврите, есть там? Преданное служение – это своего рода практика. Это не способ ухода от деятельности, которым могут воспользоваться те, кто предпочитает ничего не делать или проводить время в безмолвной медитации. Для тех, кто хочет этого, существует много разных других методов, но практика сознания Кришны в корне отличается от них. Слово, которое в этой связи употребляет Шрила Рупа Госвами, «Анушилана», означает «практика, основанная на следовании по стопам предыдущих учителей, ачарьев». Практика Anu means following previous acharya. Shilna means activity, okay? Anu means previous acharya. Anu это значит следование предыдущим ачарьям, а Shilana это значит деятельность. Okay, next one. Практика подразумевает деятельность. Одно сознание без деятельности уже не поможет нам. Есть два вида деятельности. Деятельность, направленная на достижение какой-либо цели, и деятельность, направленная на то, чтобы избежать каких-либо неблагоприятных обстоятельств. В санскрите эти две формы деятельности называются правритти и неврити. Okay, positive is pravritti and negative is nivritti. Action with body, mind and words. Деятельность с помощью тела, ума, речи, позитивная это правритти и негативная неврити. You know, саньяси has a данда. Саньяси имеет данду. It has three darts. Есть три внутри прута. They represent body, mind and words. Что представляет собой телом, речь. So every sannyasi has BMW. Каждый sannyasi имеет BMW. BMW. Ba-am-da. Ba-am-da. Это что значит банда? BMW car. Это машина BMW. Знаете, they travel everywhere. То есть они путешествуют везде. BMW is the British best car. BMW является лучшей немецкой машиной. German. Каждый саньяси имеет BMW машину. Body, mind and words in service of Krishna. Ум, тело, речь, служение Кришне. The next para, body, mind and words. Can you see that? Read the next para? Katya. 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 Katyani Devi. Okay. Понятие негативной деятельности можно проиллюстрировать многими примерами. Скажем, болезненный человек должен беречься и принимать лекарства, чтобы не заболеть. Дальше читать. Что за жизнь? She found the next paragraph? А следующий параграф, кого вы читали? Те, кто стоит на пути духовного развития и практикует преданное служение, всегда заняты деятельностью. Это может быть либо физическая, либо умственная деятельность. Мышление, эмоции и желания – это деятельность ума, а для осуществления желаний необходима физическая деятельность – чувств тела. Деятельность нашего ума должна сводиться к размышлениям о Кришне и о том, как удовлетворить его, следуя по стопам великих ачарьев и своего духовного учителя. Кроме деятельности тела и ума, есть еще речевая деятельность. Человек, сознающий Кришну, использует дар речи для проповеди славы Господа. Это называется киртаном. Ум, сознающего Кришну человека, всегда занят мыслями о деяниях Господа, о том, как он говорил на поле битвы Курукшетры или о его играх с преданными во Вриндаване. Так можно постоянно размышлять о деяниях и играх Господа. В этом заключается культура мышления и сознания Кришны. Mental culture of the Krishna consciousness. Ментальная культура сознания Кришны. So what is the mental culture of Krishna consciousness? Что это есть? Mental culture means function of the mind, thinking, willing.
Ментальная культура — это значит функция ума, думание, активность, чувствование. Манмана — it means activity of the mind in the service of Krishna. Манмана — это значит активность ума в служении Кришне. Now the next word is Anushilanam Krishna. Следующее — это Anushilanam Krishna. Now Krishna includes all these four. Кришна включает четыре. Krishna doesn't mean only Krishna. А не только Кришна, а вот четыре. So Krishna include Krishna. Krishna's expansions. Второе — экспансии Кришны. It means all the incarnations. Все инкарнации. Then Guru. Потом Гуру. He's external representative of Krishna. Внешний представитель Кришны. And then Krishna's other pure devotees. И также Кришна, чистые преданные Ему. And all things connected to Krishna. И также те вещи, которые связаны с Кришной. This all is included in Krishna. Все это включено в Кришну. And this is also in our book. И также это в нашей книге. So I think we end here. We will continue tomorrow same time from here onward and finish this introduction and the definition. So the homework is to read Chaitanya Charitamrita definition. Okay? Сейчас мы думаем, я думаю, мы остановимся здесь и завтра продолжим введение. Всем читать домашнюю работу — это определение чистого преданного служения, обчитание Чаритамрити и комментарии. Стих Матхалила 19.1.6. 7. По-моему, 7. In your book find out about Krishna, okay? Nectar of devotion. Все найдите в своей книге о Кришне. See, it is on the next page. На следующей странице. It starts. Это начинается с. Well, this we'll discuss tomorrow, maybe. Chaitanya Charitamrita. Can you see in Chaitanya Charitamrita? Кто-то видит читание Чаритамриты? Next paragraph, Chaitanya Charitamrita. Следующий параграф читания Чаритамриты. Yeah. Well, this paragraph, little further you go, you will find Krishna. И чуть дальше там вы найдете Кришна. Oh, Krishna. So we'll discuss this tomorrow. Мы обсудим это завтра. Any questions? Какие-то вопросы у кого-то есть? Вопросы? Is it okay? Все, все поняли? Are you satisfied? Удовлетворены? Intelligent student, huh? Очень разумный студент. Understand everything. Все поняли.